Здравствуйте, мои дорогие чешские и словацкие друзья. Я очень рад, что в эти дни, прекрасные солнечные дни, в городе Брно открылся новый региональный центр по учению древа жизни. Учению, которое уже поистине обрело планетарный масштаб и привлекло к себе внимание сотен тысяч людей. В рамках этого учения открываются новые возможности человека, о которых прежде он и не знал. Это все возможности его собственного сознания. И с помощью этого сознания можно регулировать процессы жизнедеятельности организма и преодолевать заболевания, которые прежде считались неизлечимыми. Сейчас эта возможность появилась и здесь, и уже есть результаты, когда многие люди, у которых были такие тяжелые заболевания, как рак, псориаз, рассеянный склероз и многие-многие другие, которые считались неизлечимыми, теперь они на своем личном опыте убедились, что через ментальное управление сознанием можно преодолевать эти заболевания и очень сильно и мощно влиять на события своей жизни. Здесь, в Брно, открылся, как я уже говорил, новый региональный центр, который возглавляют мои новые друзья. Это Либуша и Петр Овсянниковы. И если вас привлечет к этому учению ваша душа и сердце, то они готовы вам помочь в развитии этого процесса. Спасибо. Dovolte, abych vám představila pana profesora, doktora filozofických věd, akademika Arkadie Naumoviče Petrova, autora 23 knih, které mluví především o tom, jakou cestou on prošel. A rád by vám o tom také něco řekl. Здравствуйте, дорогие братья славяне. Dobrý den, drazí bratři Slované. Очень рад вас видеть. Jsem velmi rád, že vás vidím. Так получилось, что долгое время не был в вашей стране. Došlo k tomu tak, že jsem dlouhou dobu nebyl ve vaší zemi. Хотя лет 45 назад я сюда довольно часто приезжал. Poměrně často jsem k vám přijížděl a byl jsem tady už dávno. Заметил произошедшие перемены. A všiml jsem si změn, ke kterým tady došlo. Но лично в моем восприятии та прежняя Чехословакия была лучше. Pokud mohu říci, pokud jde o moje vlastní vnímání, tak když tady bylo Československo, bylo to lepší. Но это еще поправимо, я думаю. Думаю, что это поправимо. A myslím si, že se to napraví. Теперь по теме нашей сегодняшней уже встречи. Nyní pokud jde o téma našeho dnešního setkání. Многие из вас уже начали читать knihy, они переводятся. Mnozí z vás už jste začali číst knihy, ty se překládají do češtiny. И, наверное, поскольку первый том вышел, там описывается в том числе моя история. A když první díl vyšel, tam se také popisuje moje vlastní historie. То есть то, как это со мною случилось. To znamená to, co a jak se se mnou stalo. Должен сказать, что лет до 50 я вообще был атеистом. Musím říci, že do 50 let jsem byl úplným ateistou. Причем таким серьезным. A takovým opravdu vážným. Даже мама уговаривала в церковь не ходить.
A dokonce maminka mě přesvědčovala, abych chodil do kostela. Хотя и сейчас, когда у меня, так сказать, от атеизма мало что осталось, Ačkoliv i když teď z toho ateismu u mě opravdu zbylo toho málo, я бы и сейчас продолжал, наверное, маму, если бы она была жива, уговаривать не ходить в церковь. ale já bych i nyní, kdyby matka byla živa, ji přesvědčoval, přemlouval, aby do kostela nechodila. Потому что верить, например, в Бога и быть воцерквленным, как говорят, это не одно и то же. Například protože věřit v Boha a být takzvaně členem církve, to není jedno a to též. Церквей очень много разных. Církví je velmi mnoho a různých. И сект немыслимо много. A sekt je nepředstavitelně mnoho. А самая сакральная тайна заключается в том, A to nejsakrálnější tajemství tkví v tom, что Бог есть в каждом человеке. že Bůh je v každém člověku. И ваше тело – это и есть храм Бога. A vaše tělo je chrámem Božím. И больше никакого не надо. A víc není třeba žádného dalšího chrámu. Надо навести порядок в этом храме. A proto je třeba udělat v tom chrámu pořádek. И тогда все изменится в нашей жизни. A tehdy se v našich životech všechno změní. То, что происходит в связи со мной, To, co se děje v souvislosti se mnou, а вы знаете, что в тех странах, где началось развитие учения древа жизни, где я провожу семинары, a víte, že v těch zemích, kde začalo učení stromu života, kde také vedu semináře, произошло очень много событий, которые люди называют чудесами. došlo k velmi mnoha událostem, které lidé nazývají zázraky. И я первый же опровергаю это. A já jako první to popírám. Я говорю о том, что это не чудеса. Říkám, že to nejsou zázraky. Это просто те скрытые и нераскрытые способности человека, Jsou to ty skryté a dosud neodhalené vlastnosti, schopnosti člověka, которые есть буквально в каждом. které jsou doslova v každém. Я уже сказал здесь, что Бог есть в каждом человеке. Už jsem řekl, že Bůh je v každém člověku. А разве Бог болеет, стареет, умирает? Co pak Bůh je nemocen, stárne a umírá? А почему мы так не живем? A proč nežijeme my takto? Болеем, стареем, умираем. Stárneme, jsme nemocní a umíráme. Можем ли мы это изменить? Můžeme to vůbec změnit? Конечно, можем. Samozřejmě můžeme. Если дадим свободу тому, кто дал свободу нам. Jestliže dáme svobodu tomu, kdo dal svobodu nám. Бог дал нам свободу. Bůh nám dal svobodu. Изначально. Od prvopočátku. А мы вот ему почему-то свободу не даем. A my mu z nějakých důvodů tu svobodu nedáváme. И не слушаем, что он говорит. A nenasloucháme, co nám říká. И не видим то, что он видит. A nevidíme to, co vidí on. Болеем, как я уже говорил, стареем, умираем. Jak už jsem řekl, jsme nemocní, stárneme a umíráme. То есть живем совсем не так, как он. To znamená, že žijeme právě ne tak, jak bychom měli. Ведь когда говорится, что мы созданы по образу и подобию, Když se říká, že jsme stvořeni podle obrazu a podoby, то это не просто как бы krasivые слова. to nejsou jakoby jenom krásná slova. Это определенная формула миропонимания. Je to určitá formulace, vzorec chápání světa. Если мы открываем для этой формулы свое сердце, Jestliže pro tento vzorec otevřeme své srdce и начинаем жить не по заблуждениям своего ума, a přestaneme žít podle svého rozumu, který zbloudil, то тогда в нас начинает раскрываться совершенно новая жизнь.
Tehdy se před námi začíná otevírat naprosto nový život, о которой мы все-таки внутренне всегда подозревали, что она в нас есть. i když jsme se vždycky domnívali vnitřně, že on v nás existuje. Но до конца в нее никогда не верили. Ale bez zbytku jsme ho nikdy nespatřili. Потому что вокруг как бы не было примеров такой жизни. Protože jako bychom neměli kolem sebe příklady takového života. Закон всемирного тяготения Zákon všesvětové přitažlivosti, tíže, можно отменить, je možné odstranit. но не в отдельно взятой квартире. Ale ne v jednom bytě, který je zvlášť. Если вы помните, один из вождей философии коммунистической, Карл Маркс, Jestliže si vzpomenete, jeden z vůdců marxistické filozofie, Karel Marx, сказал, řekl, идея, которая овладевает массами, idea, která vládne masami, становится материальной силой. se stane materiální silou. Материалист вспомнил об идее Materialista si vzpomněl na ideu и сказал, a очень řekl, правильно, velmi správně řekl, потому что если мы по отдельности что-то делаем, protože jestliže děláme něco každý zvlášť, то может получиться, může dojít k tomu, может не получиться. může se podařit a nemusí se podařit. То есть, теория вероятности или относительности, вернее. Je to teorie pravděpodobnosti a relativity. Может получиться, может нет. Může se zadařit, nemusí. Но когда люди согласовывают свои целеустремления, Jestliže lidé dojdou ke shodě ve svých snahách и начинают сами строить ту реальность жизни, которую считают правильной и нужной, и необходимой, začínají sami tvořit tu realitu života, kterou považují za nutnou a nezbytnou, то именно это и начинает происходить в нашей жизни. právě to se začíná v našem životě dít. Вот почему то, что мы делаем, это не религия, A to je důvod, proč to, co my děláme, není náboženství, это и не наука в чистом виде, není to ani věda ортодоксальном, v čistém ortodoxním slova smyslu, а это как бы слияние того опыта человечества, который уже был накоплен, je to jakoby splynutí té zkušenosti lidstva, která již byla nahromaděna за 150 миллионов лет, za 150 milionů let, которые, на протяжении которых осуществляется проект человека по образу и подобию, a v průběhu těchto let vlastně se uskutečňuje projekt člověka podle obrazu a podoby, и который проходил на разных континентах Земли, a který probíhal na různých kontinentech země, некоторых из этих континентов уже и нет, a některé ty kontinenty již neexistují. но проект продолжался, Ale projekt pokračoval и наконец-то приблизился к той точке, a nakonec se přiblížil k tomu bodu, когда поставленная задача kdy stanovený úkol оказалась очень близкой к своему окончательному решению. se ukázal, že stojí velmi blízko u svého konečného řešení. Именно сейчас мы живем в это время перемен, когда Земля переходит в свое новое состояние. Právě teď žijeme v té době změn, kdy země přechází do nového stavu. Богочеловеческого Boholidského vývoje. Это тоже только этап. A to je také jenom etapa, Но это уже очень высокий этап. ale to je už velmi vysoká etapa.
Еще раз говорю, каждый человек может делать то, что происходит сейчас вокруг нас. Ještě jednou říkám, každý člověk může dělat to, co se děje kolem nás. Этих фактов стало очень много. A těch faktů je již mnoho, velmi mnoho. Они происходят и в таких аудиториях. Probíhá k těm událostem v takovýchto auditoriích. И во время специализированных занятий. I v době specializovaných kurzů. Их уже регистрируют и медики. Už tyto případy registrují i lékaři, и ученые. I vědci. В некоторых случаях мы шли настолько на контакт, например, с наукой, что даже проводили эксперименты в лабораторных условиях. V některých případech jsme došli do takového kontaktu s vědou, že jsme prováděli v laboratorních podmínkách experimenty. И опрокидывали буквально все, на чем стоит современная ортодоксальная материалистическая наука. A doslova jsme zvrátili to, na čem stojí ortodoxní materialistická věda. Ну, в качестве примера, чтобы не быть голословным. Tak uvedu příklad. Институт молекулярной биологии Российской академии наук. Institut molekulární biologie Ruské akademie věd. И Институт молекулярной генетики. Institut molekulární genetiky. Той же самой Российской академии наук. Stejně tak Ruské akademie věd. Придумали Vymysleli определенный эксперимент určitý experiment и попросили нас в нем участвовать. a požádali nás, abychom se ho zúčastnili. Меня и Игоря Витальевича Арепьева. Mě a Igora Vitaljeviče Arepjeva. Это мой близкий товарищ, друг, с которым мы вместе лет, наверное, 8 Je to můj blízký непосредственно работали на этом направлении. Je to můj blízký druh, přítel, s nímž jsme v průběhu 8 let? Ne? Да. V průběhu 8 let společně pracovali. Он очень известный экстрасенс. Je to velice známý senzibil. В прошлом милиционер или полицейский. V minulosti to byl policista. А сегодня он известен как человек, который пишет новую Библию, Завет грядущего. A nyní je znám jako člověk, který píše novou Bibli, zákon nadcházejícího času. Эта книга уже вышла в России. Tato- Не книга, а 3 уже тома. Tato kniha, ne jedna kniha, ale již jsou 3 díly, které v Rusku vyšly. Ее перевели на немецкий язык, она вышла в Германии. Byla přeložena do němčiny, vyšlo to v Německu, Переводит на английский язык. překládá se do angličtiny. И, кстати, я извиняюсь, что получилось немножко, так сказать, отхождение от первоначального, так сказать, русла, но здесь очень важно то, что вот человек, который вот готовился быть милиционером, и всего только милиционером, рядовым милиционером. Takže omlouvám se, že odcházím trošku od toho základního směru, kterým jsme začali, ale chci říct si, že tento člověk, který se připravoval k tomu, aby se stal policistou a právě jen policistou, Соприкоснувшись вот с этими сакральными знаниями, když se dotkl těchto sakrálních znalostí, вдруг начал писать такие книги, которые интересны стали во всем мире. najednou začal psát takové knihy, které jsou zajímavé pro celý svět. Это говорит о том, как человек может за очень короткое время сделать такой значительный скачок в своем собственном развитии. To mluví o tom, že člověk může vykonat takový významný skok ve svém osobním vývoji za krátký čas. Так вот, нас пригласили в этот институт. Byli jsme tedy pozváni do toho institutu, Институт молекулярной биологии, где проходил этот эксперимент. Institut molekulární biologie, kde došlo k tomu experimentu. Вынесли такой подносик с чашечками Петри. Přinesli takový malý podnos s Petriho miskami, в котором были клеточные структуры. v nich byly buněčné struktury. Очень известные здесь, я знаю, что сидят и врачи в том числе. Я хочу сказать, что это культура HL60. Они это знают. Protože tady, vím, že tady sedí i lékaři, tak to byla kultura HL60. И дело в том, что клетки этой культуры имеют четкий
цикл клеточного деления, то есть митоза, как говорят врачи. Otázka nebo problém je v tom, nebo věc tkví v tom, že tato kultura má velice přesnou dobu mitózy, čili dělení buněk. Это 28 часов. 28 часов. Je to 28 hodin. Каждые 28 часов такая клетка делится. Taková buňka se dělí každých 28 hodin. И не может делиться быстрее, и не может делиться медленнее. Nemůže se dělit rychleji ani pomaleji. Потому что в ядре каждой клетки есть так называемые ядерные часы. Protože v jádru každé buňky jsou takzvané jaderné hodiny, которые за миллиарды лет не отстают ни на секунду. které za miliardy let nejdou pozadu ani o sekundu. То есть это константа, которую нельзя изменить Je to konstanta, kterou nelze změnit в условиях материалистического видения мира. v podmínkách materialistického vidění světa. Перед нами поставили задачу изменить цикл этого деления. Dali nám úkol změnit cyklus toho dělení, Ровно в 2 раза ускорить. urychlit dvojnásobně. То есть клетки должны были делиться уже за 14 часов. To znamená, že buňky se měly dělit již za 14 hodin. Это мероприятие заняло не очень много времени, буквально несколько минут. A tato záležitost trvala jenom krátký čas, doslova několik minut. То есть дается ментальный импульс управления на Да. эту клеточную культуру. Na tuto buněčnou kulturu se dá mentální impuls řízení С установкой делиться в 2 раза быстрее. s příkazem dělit se dvojnásob rychleji. У этой культуры были контрольные образцы, которые находились в другом даже здании этого же института, но там несколько зданий. Tato kultura byla také v jiné budově, jako byly tam kontrolní vzorky В специальном сейфе были закрыты. a ty byly uschovány ve speciálním sejfu. А наблюдение за скоростью деления клеток осуществлял лазерный цитофлюориметр. Это очень сложный, огромный прибор, который занимает целую комнату. A přesnost tady to dělení kontroloval laserový a teď nevím, jak to. Cytofluorimetr. To je velice přesný přístroj. Через него осуществлялось наблюдение, чтобы исключить вообще фактор человеческого влияния постороннего. Takže prostřednictvím tohoto přístroje bylo možné zcela vyloučit jakýkoliv faktor lidského vlivu. Клетки начали делиться именно так, как им было сказано. A buňky se začaly dělit přesně tak, jak jim bylo řečeno. В 2 раза быстрее. Dvojnásob rychleji. Самое интересное, что затем этот процесс перекинулся на соседние лаборатории. A velmi zajímavé bylo, že tento proces se jakoby přehodil do té sousední laboratoře. На контрольные образцы, запертые в сейфе в соседнем здании. A ovlivnil kontrolní vzorky, které byly zamčeny v sejfu v sousední budově. И потом захватил практически все лаборатории во всех зданиях института. В течение 2 недель. Potom tento proces zachvátil vlastně všechny laboratoře celého institutu, a to v průběhu 2 týdnů. Это сумасшествие для материалистически мыслящих ученых. A to bylo šílenství pro materialisticky myslící vědce. Продолжалось. Был составлен протокол. A pokračovalo to a byl tedy vytvořen protokol, который подписали академик Полетаев, který Андрей podepsal Игоревич, очень известный биофизик, akademik Poletajev a Andrej Igorevič, což je velmi známý učenec. И профессор Макульский от Института молекулярной генетики. A profesor Makulský z Institutu molekulární genetiky. Это было событие мирового масштаба. Byla to událost světové úrovně. Оно просто всю науку современную, как говорится, ставит с головы на ноги. Protože to vlastně veškerou moderní vědu, jak se říká, staví z hlavy na nohy, z nohy na hlavu. Вы где-нибудь читали об этом эксперименте?
Vám кто-нибудь рассказывал по телевидению, на радио? Víte něco o tom experimentu? Bylo to někde řečeno v rádiu, v televizi? Вот так. Tak to je. Там так все закрутили, чтобы никто ничего не узнал. A tak teda zařídili, aby se nikdo nic nedozvěděl. Когда у меня год спустя на дне рождения Полетаев рассказал об этом эксперименте, а там был всемирно известный ученый, академик Петр Петрович Горяев, наверное, вы слышали это. Když mě o rok později o tom vyprávěl profesor Poletajev za přítomnosti všesvětově známého genetika Petra Petroviče Garjajeva. Это всемирно известный ученый. Je to celosvětově známý vědec. Автор теории волнового генома. Je to autor teorie vlnového genomu. Когда он услышал об этом, что был такой эксперимент с таким результатом, a když slyšel o tom, že byl takový experiment s takovýmto výsledkem, он чуть драться не полез на Полетаева. Он говорит, как? И мир не знает об этом, ведь это же совершенно меняет этот мир. Он оказывается не таким, как мы себе представляем. A on říká, prosím vás, jak je to možné, jak to, že to celý svět neví, protože to tedy znamená, že, prosíte poslední předložení, Что он оказывается совсем не таким, как мы себе его že представляем. tento svět se ukazuje nikoli takovým, jaký si dnes představujeme. Ведь, по сути, произошло управление фактором времени, Vždyť v podstatě došlo k řízení faktorem času, который считается неизменным, текущим с постоянной скоростью, откуда-то куда-то. a ten faktor času se považuje za neměnitelný, znamená to odkud si, kam si. Так что, видите, можно, конечно, и чудеса делать, Jak vidíte, tak je možné samozřejmě dělat i zázraky, но можно же и вот так сделать. Ничего не вижу, ничего не слышу, никому ничего не скажу. ale také je možné si zakryt oči a říct, nic nevidím, nic neslyším a nikomu nic neřeknu. Эйнштейн как-то замечательно сказал, Einstein pozoruhodně řekl, если факты противоречат теории, jestliže fakta protiřečí teorii, то менять надо не факты, а теорию. pak není třeba měnit fakta, ale teorii. В нашем случае произошел как бы тот симбиоз, очень важный, я считаю. V našem případě došlo k takovému velmi důležitému, jak se domnívám, důležité symbioze, Когда, в общем-то, человек науки, я тоже человек науки, a když vůbec člověk vědy, já jsem také člověk vědy, я тоже профессор и доктор философских наук, jsem také profesor a doktor filozofických věd, но в то же время и практическая сторона, где то, что как бы объявляется и постулируется, ale také současně je tu praktická strana, to znamená to, co se postuluje a oznamuje, подтверждается конкретными физическими событиями, je potvrzováno konkrétními fyzickými událostmi и куда их деть, и как их отменить. a co s nimi, jak se jich zbavit. На сегодня сотни людей, у Ale которых регенерированы, например, новые органы. nyní již existují stovky lidí, jimž jsou regenerovány, čili znovu vytvořeny orgány. Это зарегистрировано стандартной медицинской диагностикой. A je to zdokumentováno standardní lékařskou diagnostikou. У людей на руках есть документы. Lidé mají v rukou doklady. У них есть один документ, что им что-то отрезали, Mají jeden doklad, že jim někdo něco uřízl, есть другой документ, что это уже восстановлено. a je tu druhý dokument, že je to obnoveno. И как быть с этим? A co s tím? Ну, можно год, два, даже 10 лет делать вид, что ничего этого нет. Může se to dělat rok, 2, třeba 10 let, i posledně bylo. Делать вид, что этого ничего не случалось. Může se to dělat věčně a jako by se nic nestalo. Но, как говорится, есть такое сарафанное радио, общение людей друг с другом. Все равно
рано или поздно это прорывается и становится общеизвестным фактом. Takže existuje tedy schopnost lidí, kteří si to říkají mezi sebou a potom se to stane všeobecně známým faktem. Takové jakoby rádio. Ну, например, не так далеко от вас есть такая страна Болгария. Například nedaleko od vás je země Bulharsko. Там был очень интересный случай, когда женщина, у которой был рак, карцинома, злая форма, Byl tam velice zajímavý případ, kdy měla žena rakovinu, karcinom ve velice závažné stavu. поразил почки, A ten karcinom poškodil ledviny, надпочечники. nadledvinky. И вот ей сделали операцию на определенном, так сказать, этапе, удалили надпочечники, чтобы, ну, как бы остановить развитие рака. A proto podstoupila operaci, kdy ji odstranili nadledvinky, aby zastavili pokračování rakoviny. Ну, к сожалению, операция не очень помогла. Bohužel operace moc nepomohla. Развитие болезни продолжалось. Vývoj choroby pokračoval. И тогда она где-то в интернете, узнав о нашей работе в Москве, A ona se kdesi na internetu dozvěděla o naší práci v Moskvě приехал за этой помощью. a přijela o pomoc. Ее зовут Тамара Анастасова. Jmenuje se Tamara Anastasová. Если вы захотите, в интернете найдете ее историю. Budete-li chtít na internetu, její příběh najdete. Она руководитель довольно крупной туристической фирмы. Je to vedoucí poměrně velké turistické firmy. И вот она приехала к нам за этой помощью. Přijela tedy k nám pro tuto pomoc Прошла эти курсы обучения, которые мы там давали. a prošla těmi kurzy výuky, které jsme tam poskytovali. Вернулась назад в Софию. Vrátila se zpátky do Sofie. Пошла в ту же самую больницу, где ей удалили надпочечники. A šla do té stejné nemocnice, kde ji odstranili nadledvinky. Ее направили на рентген. A poslali ji na rentgen. После рентгена рентгенологи пошли к хирургу выяснять отношения. A po rentgenologové šli k chirurgům, aby si vyjasnili vztahy. И буквально сказали следующее. A doslova řekli následující. Ты что, пьяный был, когда делал операцию? Prosím tě, byl ožralý, když dělal tu operaci? То, что ты удалял на месте. To, co odstraňoval, to tam je. Может, ты что-нибудь другое отрезал? Možná, že jsi uříz něco jiného. Ну, хирург тоже обиделся. Chirurg se taky urazil. Возник очень серьезный скандал. Vznikl velice vážný skandál. Эту ситуацию вынесли на уровень правительственной клиники, которая у них там есть. A tato situace došla až na úroveň státní kliniky. Провели новое обследование. A provedli nové vyšetření. Результат тот же. A výsledek byl tentýž. Надпочечники на месте, рака нет. Nadledvinky jsou na místě a rakovina není. Этот случай вынесли на международную медицинскую конференцию в Стокгольме. A tento případ byl uveden na mezinárodní konferenci ve Stockholmu. Еще раз перепроверили эту Тамару Анастасову в японской клинике Такуда. Takže ji potom tutéž pacientku Tamaru Anastasovou poslali do japonské kliniky Anakudo. Такуда, да. И результат тот же. A výsledek byl tentýž. Женщина здорова. Žena je zdravá То, что отрезали на месте. a to, co bylo uříznuto, je na místě. Она на этой конференции сама рассказывала свою историю. Ona na té konferenci sama vyprávěla ten svůj příběh. Она благополучна и сегодня, 8 лет спустя. Po 8 letech je v pořádku i dnes. И звонит регулярно. A pravidelně telefonuje. Так что, если кто-то хочет в Болгарию отдохнуть, наберите номер Тамары Анастасовой и заодно узнаете ее историю. Но она есть в интернете, потому что материалы медицинской конференции международной, они были в интернет выложены. Takže jestli chcete si zajet na rekreaci do Bulharska, tak zatelefonujte
této paní je možné najít na internetu a její příběh tady byl i na té konferenci mezinárodní. В общем, сейчас создалась такая ситуация, что часть ученых, очень известных ученых, Ale в разных странах, v různých zemích došlo k takové situaci, že část velice známých vědců открыто высказали свою поддержку otevřeně этому vyjádřili новому направлению. svou podporu tomuto novému směru. И процесс этот имеет тенденцию очень мощного развития. A tento proces má tendenci velice silného vývoje. По сути, он охватил весь мир. V podstatě zachvátil celý svět. Вот такие встречи, такие занятия, не обязательно со мной, а просто со многими моими сторонниками, учениками, происходят практически везде по всему миру. Takže taková setkání, takové kurzy nejenom se mnou, ale i se svými žáky vlastně probíhají prakticky po celém světě. И книги переведены на все основные языки мира, уже переведены и уже изданы и распространяются. Knihy jsou už přeloženy do všech základních jazyků světa, překládají se dále a šíří se. Jsou vydány. И еще раз говорю, в этом никаких чудес нет. Znovu a znovu říkám, že v tom nejsou žádné zázraky. Например, Například в головном мозге u nás v mozku очень много незадействованных нейронов, máme velmi mnoho nezaaktivizovaných neuronů, которые вообще практически спят и не участвуют в работе. které v podstatě spí, neúčastní se práce. У любого из нас от силы 1, 2, 3% активных нейронов. Kdokoliv z nás je tady maximálně tak 1 až 3% aktivních neuronů. И вот на этом конце, где 1, 2, 3%, это мы, люди. A ten konec, kde jsme my, to jsme my lidé, kteří máme aktivní ty 1, 2, 3%. А на другом конце, где активно 100% A нейронов, na druhém konci, kde je aktivních 100% neuronů, это тоже мы, to jsme také my, но уже бога-человеки. ale již boholidé. Вот наш путь. A to je naše cesta. Это путь нашего незнания, который мы должны преодолеть. A je to cesta naší nevědomosti, kterou musíme překonat. И я хочу сказать, что это очень интересный путь. A chci říct, že to je velmi zajímavá cesta. Мне сейчас уже скоро 70 лет. Teď je mi skoro, brzy mě bude 70 let. Я мечтал о том, что к этому возрасту я там кресло-качалку куплю такую, Toužil jsem potom, že si v tom věku koupím houpací křeslo сяду в беседочке, a sednu si do besídky, обложусь книжками, obložím se knížkami начну их перечитывать. a začnu si je číst. Вот такое интересное будущее себе нарисовал. Takovou zajímavou budoucnost jsem si nakreslil. Но вместо этого приходится, не то что приходится, вот слово здесь приходится нехорошее, потому что я с удовольствием это делаю. A místo Но toho, я пишу книги вместо этого. místo toho Мне некогда читать. musím říct, že nemám kdy čas číst, protože místo toho píšu knihy a musím říct, že to dělám s velkou radostí. Знания идут прямо изнутри, Znalosti přicházejí přímo z nitra. причем по любым вопросам. Přitom, pokud je jakékoliv otázky, В том числе очень серьезным, научным, лежащим далеко за пределами моей специализации. a přitom přicházejí informace, které leží daleko za hranicemi mé osobní specializace z různých vědeckých oborů. И когда эти книги выходят, A když ty knihy vycházejí, то мне пишут ученые из разных институтов, профессора, академики. píší mi vědci z různých institutů, profesoři, akademikové, Они пишут, как же вы это смогли вывести? jak jste k tomu došel. Да еще так сжато изложить. A ještě to tak koncentrovaně vyložit. Когда мы, например, в нашем институте 7 лет занимаемся этой темой, A když my se v našem institutu 7 let zabýváme tímto tématem и только сейчас подошли к тому, что эта работа вот близка к завершению. a nyní jsme teprve došli k tomu, že ta práce je blízká k svému završení.
Я в своей последней книге, кстати, их письмо и их достижения там ввел. Mimochodem uvedl jsem ve své poslední knize jejich dopis a jejich výsledky. Они очень важны и интересны. Это институт, например, океанографии, где они исследовали волны и смотрели, где масса волны опрокидывается по каким, так сказать, константам, она приходит в точку опрокидывания. Takže je to ikonografie, kdy zkoumali vlnu, jakým způsobem probíhá vlna a jakým ta masa vlny a jakým způsobem se otáčí, převrací. И причем они вышли на те же цифры, которые, например, есть в Библии. A přitom, Совсем о другом, которое, казалось бы. Přitom přišli ke stejným cifrám, jaké jsou uvedeny v Biblii, ale jak by se zdálo, že se vztahují k něčemu úplně jinému. Они вышли на число 666. Došli k číslu 666. Číslo člověka, да? Číslo člověka. Они исследовали энергию волны и точка, где она неумолимо обрушивается. Вот не может она дальше, при любых, так сказать, уровнях, высотах, она не может по-другому, так сказать, себя вести. Zkoumali vlnu a ten bod, kdy ona se prostě totálně převrátí, takže není možné, простите, последнее. Она опрокидывается, потому что уже не может по-другому. Že se převrátí ta vlna, protože už se nemůže jinak udržet. То есть это число оказалось константным. A toto číslo se ukázalo jako konstantní. Там говорится о человеке, здесь говорится об энергии волны. Tam se mluví o člověku a zde se mluví o energii vlny. А оказывается, что это все об одном и том же. A ukazuje se, že je to pořád o jednom. Только надо увидеть, как это связать. Je potřeba pouze spatřit, jakým způsobem to propojit. Вот я в своей последней книге «Логос творения». Ve své poslední knize Logos tvorby. Вот этот пример, их письмо, их достижения, выдержки из их работы дал и объяснение. Tento příklad jsem uvedl v té své poslední knize, jejich dopis, jejich vysvětlení a úryvky o jejich práci a dal jsem k tomu vysvětlení. Таким образом, то, что мы сейчас делаем, takovým způsobem to, co nyní děláme, это мы даем, по сути дела, волну развития, нового развития человека. V podstatě dáváme vlnu nového vývoje člověka. Чтобы он подключился к внутренним источникам самого себя. Aby se připojil k vnitřním zdrojům, které má v sobě. Ничего не навязывая. Nic nevnucovat. Но примером своим показывая. Nic nevnucujeme, ale svým příkladem ukazujeme. Что этого можно достичь. Že je možné toho dosáhnout. Вот у вас вот здесь на столе лежат первые 3 книги собрания сочинений, которые у меня в России сейчас выходят. Tady na stole leží první 3 díly sebraných spisů, které teď vycházejí v Rusku. Собрание сочинений в 23 томах. A je to tedy, jsou to tedy sebrané spisy ve 23 dílech. Свою первую книгу, которая вот здесь же есть, вот первый том. To první knihu, která zde je, to je první díl. Я писал 7 лет. Jsem psal 7 let. Свои последние книги. Své poslední knihy я стал писать за 2 месяца. Jsem začal psát za 2 měsíce. Это ровно та скорость, с которой я могу писать, потому что я не pečatuju, я все делаю руками. Je to přesně ta rychlost, kterou dokážu psát. Já netisknu na počítači, já píšu všechno rukama. Вот за 2 месяца каждый. Вот в 2012 году, 2 года назад, я за 1 год 6 книг написал. И они все изданы уже. V roce 12 jsem napsal 6 knih. Это тоже, как видите, определенный эволюционный путь. Jak vidíte, je to také určitá evoluční cesta. Вот 7 лет книга писалась за 2 месяца. Tady se psala kniha 7 let a tady za 2 měsíce. Человек может открыть в себе эти резервы, Člověk возможности и знаний. v sobě může otevřít ty rezervy, možnosti a vědomosti.
То есть наша задача, моя, по крайней мере, как я ее для себя формулирую, Naším úkolem, mým úkolem, jak já si ho sám pro sebe formuluji, это чтобы человек обрел веру в самого себя. je to, aby člověk získal víru v sebe sama. Мы охотно верим во что угодно. Ochotně věříme v kdeco. Нам говорят по телевизору, надо верить врачу. Верим врачу. Tak řeknou nám v televizi, je třeba věřit lékaři, no tak věříme lékaři. Говорят, надо верить священнику, верим священнику. Říkají, je třeba věřit knězi, tak věříme knězi. Говорят, надо ученому верить, верим ученому. Říkají, je třeba věřit vědci, věříme vědci. Но встает большой вопрос. Ale vzniká tu velká otázka. Когда начнем верить сами в себя? Kdy začneme věřit sami v sebe? Вот если вы дойдете до такого миропонимания в себе, Jestliže dojdete k takovému chápání světa v sobě, то вам откроются такие библиотеки внутренних знаний, pak se vám otevřou takové knihovny vnitřních vědomostí, которые вы нигде больше и не найдете, které nikde ani nenajdete více, потому что там знание всего космоса. protože jsou tam znalosti veškerého kosmu. Несколько дней назад ко мне в Москву приехал редактор очень известного французского журнала, научного журнала. Před pár dny ke mně do Moskvy přijel redaktor velice známého francouzského vědeckého časopisu. Это журнал «Планета», раньше он назывался. Ten časopis se dříve jmenoval Planeta. Он у нас в России издавался, и Vydával se u nás v Rusku, он, в общем, по всему миру издается. v různých zemích a Сейчас v они celém изменили světě. название, называется «Наша планета». A nyní změnili název, jmenuje se to Naše planeta. Вот. Его учредителями являются нобелевские лауреаты, это чисто научный журнал. Takže vedou tento časopis laureáti Nobelovy ceny, je to velice vědecký И то, что главный časopis. редактор этого журнала приехал, и мы много часов, значит, разговаривали и отвечали на те вопросы, которые его интересовали. Přijel hlavní redaktor tohoto časopisu a mnoho hodin jsme mluvili na témata, která ho zajímala. Говорит уже об очень большом сдвиге, который начал происходить в связи с нашей деятельностью уже в рядах научной так называемой общественности. A to mluví o velkém teda vzletu nebo pohybu, ke kterému dochází v řadách vědeckých pracovníků ve světě. И надо сказать, что беседа прошла, как говорят, во взаимопонимании. Je třeba říci, že ten rozhovor proběhl, jak se říká, v rámci vzájemného pochopení. Потому что многое из того, что мы делаем, уже было определенными, так сказать, выдающимися учеными, как бы проторено в сознании людей. Protože mnohé z toho, co děláme, již mnozí významní vědci, jak se dá říci, už prorazili v té oblasti toho vědění. Это прежде всего Карл Прибрам. Je to především Karl Pribram, Это очень известный velmi známý нейрофизиолог, вы, наверное, знаете. neurofyziolog, možná, že znáte to jméno. Это английский физик Дэвид Бом, Je to anglický fyzik David Bohm, который развивает идею голографичной вселенной. který rozvíjí ideu geografického vesmíru. Хотя, исходя из нашего опыта, вот, который у нас есть, я хочу сказать, что эта идея голографической вселенной очень правильная, но это всего лишь один из пластов реальности. Chci říct si, pokud jde o tento obor, že jsou to znalosti skutečné, ale že to je pouze jedna z vrstev skutečného poznání. То есть вот если поставить как бы в себе цели понимания того, что это просто один из уровней, to все точно. Promiňte, já jsem udělala chybu holografické vnímání, holografické chápání kosmu a je třeba říci, že to je všechno velice přesné poznání. Потому что мир как матрешечка. Protože svět je jako matrioška, taková ta ruská skladací panenka. И мы тоже как матрешки. Каждый человек.
A všichni jsme tak jako ta matrioška, každý člověk. Мы открываем в себе уровень материалистического понимания мира. Otevíráme v sobě úroveň materialistického chápání světa. Потом, как ученые физики в прошлом веке говорили, мы уже все о мире знаем, только осталось узнать тайну темной материи и все. Takže Физическое мир, картина мира. v minulém století fyzikové říkali, my už o světě všecko víme, jenom nám zbyla otázka takzvané černé hmoty. Они в эту темную материю вошли Vstoupili do té černé hmoty, nebo černé díry, taky bychom mohli říct. и до сих пор выйти не могут, A dosud tam odtud nemohou vyjít, потому что открылся совершенно новый мир, protože se jim otevřel zcela nový svět. квантовый мир. A je to kvantový svět. И мы вместе с ними вошли в этот квантовый мир. И сейчас проходим этот слой реальности. A my jsme spolu s nimi vstoupili do toho kvantového světa a nyní touto realitou procházíme. А дальше будут новые слои. Ale budou tady ještě další nové vrstvy. Помните, апостол Павел говорил Pamatujete si, о co říkal словах Иисуса? apoštol Pavel o slovech Ježíšových? И клялся, что времени уже не будет. A přísahal, že času již nebude. Этот слой реальности снимется времени. A tato vrstva reality se odstraní, pokud jde o čas. Пространственные развертки материальных объектов снимется. И будет слой за слоем, вот как вот Budou se snímat vrstvy za vrstvou, stejně tak prostorový rozměr. там, да. Bude se to, jako kdybychom loupali například cibuli. И на всех уровнях мы уже есть с вами. Prstěti neslyšel. Мы все на этих уровнях уже есть. Мы- Мы сидим, мы думаем, что мы вšichni- только в этом зале, My všichni jsme již na těchto úrovních. но мы просто сами о себе ничего пока не знаем. My, kteří sedíme v tomto sále, ale zatím o sobě nic nevíme. Мы не сумели доразвиться до того состояния, когда можем видеть свои же собственные уровни на разных проявлениях реальности. Nedokázali jsme se rozvinout do toho stavu, abychom spatřili sebe sama na těchto úrovních. Можно развиваться, Je možné se vyvíjet можно не развиваться. a také je možné se nevyvíjet. Дело-то хозяйское. To je věc každého. Кто чего хочет, тот то и имеет. Kdo co chce, to také má. Кто к čemu стремится, то это и получает. O co člověk se snaží, k čemu směřuje, to také dostává. Все говорят о каком-то рае. Všichni mluví o jakémsi ráji, Но рай – это же не место расположения. ale ráj to není konkrétní místo. Это место определения. Je to místo určení Определяемся-то мы вот здесь. a určujeme se, orientujeme se zde ve své hlavě. Если мы определили, что мы хотим рай, Jestliže jsme si řekli, určili jsme si, že chceme ráj, то мы тогда рукава засучиваем и начинаем этот рай делать. tak si vyhrneme rukávy a začneme ten ráj dělat. Никто за нас его не сделает. Nikdo za nás ráj neudělá. Только мы в согласии можем сделать этот рай. Pouze my v souladu vzájemném můžeme tento ráj utvořit. И мы же в согласии можем сделать ад. A jestliže jsme v souladu, také můžeme udělat peklo. И пример этого ада уже сейчас можно видеть. A příklad toho pekla již nyní můžeme vidět. Это недалеко от нас. Není to daleko od nás. Это Украина. Je to Ukrajina. Посмотрите, до чего довели люди сами себя. Podívejte se, k čemu přivedli lidé sami sebe. Сначала довели себя до безумия, Nejprve došli k šílenství, все прыгали, там чего-то кричали, какие-то кричал. skákali a co si tam vykřikovali. Потом автоматы взяли, A potom vzali automaty. потом пошли других людей убивать, A potom šli zabíjet jiné lidi. а теперь их уже убивают. A teď je již zabíjejí. И вот что интересно, ведь это все было предсказано. A co je zajímavé, to vše bylo předpovězeno. Бабу Вангу, вы знаете, да? Babu Vangu znáte Из Болгарии. z Bulharska. Ясновидящую, Ясновидную. на весь мир и знаменитую. Všesvětově proslulou. Она оставила закрытым пакет
с указанием открыть только в 2010 году. Zanechala uzavřený balíček s příkazem, že se to smí otevřít až v roce 2010. Его открыли. Takže byl otevřen. Там было написано то, что никто не понял. Tam bylo napsáno to, co nikdo nepochopil. Там было написано: Bylo tam napsáno, Крым оторвется от одного берега и пристанет к другому. Krym se utrhne od jednoho břehu a přistane u druhého břehu. Но кто в 10 году мог понять, о чем речь? Kdo mohl v roce 10 pochopit, co to znamená? Это сейчас понятно, а A тогда нет. teď to chápeme, a tehdy to pochopitelné nebylo. Она далее продолжила. A dále pokračovala. В краю подземных нор V и kraji, рукотворных гор v kraji podzemních nor a rukotvorných. Da? начнется то, A v norách se začne to, что унизит долго возвышаемое co sníží dlouho vznešené, и возвысит vznášené долго унижаемое. a povznese dlouho ponižované. Европа заплачет. Evropa zapláče. Но вы тоже в Европе. Я Vy jste taky v на Evropě. всякий случай ваше внимание на этом акцентирую. Pro každý případ akcentuji vaši pozornost na toto. И потом она написала: A potom napsala, будет клич, bude křik, výkřik, будет порох, nebo volání, bude prach, будет тьма, bude tma, будет кролик, bude králík, но все сотрется в порошок. ale všechno bude setřeno na prášek. И кто бы опять понял, о чем речь, A kdo by si vzpomněl, o čem se tady mluví? но только теперь, перебирая фамилии, клич, Кличко, Klíčko, порох, Poroch, Parašenko, тьма, tma, женщина с косой, tma, to je žena s copem, кролик, králík, Яценюк. Его там на Украине все кроликом зовут. na Ukrajině ho Это všichni его прямо Jaceňuka второе имя, кролик. nazývají králík. Celá Ukrajina ho tak И nazývá. все сотрется в порошок. Ну, в Порошенко все. A vše se bude setřeno nebo rozmělněno na prášek. A prášek Porošenko. Но далее есть очень страшное предсказание, A potom je velice напрямую касающееся всех сидящих в этом зале. hrůzná předpověď, která se týká všech, kteří tady ve sále sedí. Ванга сказала: Vanga řekla, 16 год. v roce 16 Вижу Европу пустой и холодной. vidím Evropu prázdnou a chladnou. Nebo pustou, také se dá říct. О чем речь, как вы думаете? Co myslíte, o čem se tu Откуда mluví? холод придет? Odkud přijde chlad? Вот эта газовая труба, вокруг которой сейчас все вот это происходит. Všechno se to teď točí Вот kolem это, toho вот это plynovodu. есть холод, который придет в Европу, и Европа станет пустой. A to je ten chlad, který přijde do Evropy. Evropa bude prázdná, pustá. Все предсказано, но мы не обращаем на это внимания. To všechno je předpovězeno, ale my si toho Даже nevšímáme. по именам сказано уж куда. Dokonce jména jsou tady řečena. Сейчас предлагают Южный поток, а Америка не хочет. A teď se teda nabízí, že ten plynovod Evropa půjde jižní хочет, cestou, Amerika ale nechoče. Evropa tak chce, ale Američani to zdržují, nechtějí. Ее мнение оказывается важнее, чем мнение народов Европы. Mínění Ameriky se ukazuje jako důležitější než mínění národů Evropy. Вам здесь надо быстрее просыпаться. 16-й год. Это совсем рядышком. Tak si představte, je to 16. rok, to je Не opravdu... будет Южного потока. Mohli byste vypnout telefony, prosím? Prosím, to je celá Evropa, По которому газ должен прийти в Европу, вы помните, через Болгарию. Болгарию уже принудили отказаться от этого. Takže přes Bulharsko měl vést plynovod a Bulharsko to už odmítlo. Хотела Сербия занять это место, но на нее уже давят изо всех сил. A Srbsko se rozhodlo, že to vezme, ale už na ně tlačí ze všech sil. А замерзать-то вам? Замерзать-то вам будет. Не будет этого. A Южного потока. nebudete
kvůli tomu, že ten jižní tok nebudete náhodou mrznout kvůli tomu? Человек может все изменить. Člověk může změnit všechno, Но он должен это сделать. Это же не кто-то за него сделает. ale Вы musí to udělat. послушали и разошлись. Nikdo to za člověka neudělá. Что тогда изменится? Takže že si to třeba poslechneme A a jestli- rozejdeme se, co se změní. А если вы выразите свой протест и скажете, A jestli vyjádříte svůj protest a řeknete, труба должна быть, чтобы potřebujeme to Европа не замерзла. potrubí mít, aby Evropa nemrzla. Это другое дело. Tak to je jiná věc. И поймите, меня никто, так сказать, это я просто вам вот от всей души говорю буквально то, что вот, ну, спонтанно поднимается во мне. Я мог бы Takže- этой темы даже не касаться. Nemusel jsem se vůbec tohoto tématu dotýkat, ale Takové věřte mě mi, dělo, říkám dajte vám to ze své duše, tak jak to ke mně spontánně přichází. Но неужели не видна игра Америки, которая Co pak убирает Европу как глобального конкурента Co pak- через этот процесс? Není vidět ty cíle Ameriky, které již jako likvidují od Evropu, že je to vlastně globální proces. Это не против России. A Evropa To, je co ona konkurentem. Není to proti Rusku. Это на первом месте Европа. Je to na prvním místě Evropa. Уничтожить ее как глобального конкурента Соединенным Штатам. Zničit Evropu jako globálního konkurenta Spojených států. Все, что происходит на Украине, Všechno, co se děje na Ukrajině, было сочинено и написано в Соединенных Штатах. bylo naplánováno, napsáno ve Spojených státech. От и до. Je to tak. Но результатом является не то, что вы думаете. Ale výsledkem není to, co si myslíte. Им наплевать на Украину и что с ней будет. Oni kašlou na Ukrajinu, co Для s ní них bude. это ничто. Pro ně to je nic. А вот Европу подвести к этой черте, когда она останется без газа, A přivést Evropu k tomu, k té linii, k té čáře, kdy zůstane bez значит, plynu. рухнет ее экономика, To znamená, že замерзнут padne эти заводы. ekonomika. Začnou být studené závody. Вот это основное. A to je to základní. Здесь вы думаете и размышляете. Это ваше дело. Přemýšlejte o vaše tom, právo. je to vaše záležitost, je to Но vaše для právo, того, чтобы делать, надо знать. ale Если не abyste знаешь, něco ты dělali, ничего не musíte сделаешь. vědět. Jestli člověk neví, nemůže dělat. Теперь я готов отвечать на ваши вопросы, Nyní jsem připraven odpovídat na vaše otázky. на любые ваши вопросы. Na jakékoliv vaše otázky. Я никогда не убегаю от вопросов, не прячусь. И Neschovávám se, neutíkám před otázkami nikdy. Да, пожалуйста. Prosím. Já chci sprosit. V první vaše knihy vy описываете, что бы вы очень хотели хотели воскресить своего друга и маму. Этот процесс, да, был запущен. Udalost, вопрос byl. Tento proces byl nastartován, započat, Он продолжается. pokračuje. Продолжается потому, что когда я, в принципе, технологически все сделал, Pokračuje proto, že když jsem v principu po technologické stránce všechno udělal, то появился Создатель objevil se stvořitel и сказал, a řekl. ну, о себе ты подумал, A o sobě si zapřemýšlel а о других? a o jiných. Я все понял. Pochopil jsem všechno. Поэтому передаю вам знания. Proto vám předávám znalosti Стараюсь, чтобы вы тоже все это могли сделать. a snažím se, abyste také vy všichni to mohli udělat. И я думаю, что со всеми другими придет и моя мама, и мой друг. A myslím si, že se všemi ostatními přijde i moje matka, i můj přítel. Да, пожалуйста. Prosím, další.
Není slyšet, prosím ještě. Вопрос такой, почему здесь лучше, чем там, где они находятся, мама и. Это действительно так. Здесь временно не лучше, но в перспективе намного лучше. Takže dočasně zde lépe není, skutečně tomu tak je, ale v perspektivě zde bude mnohem lépe. Потому что здесь обретается полнота существования. Protože zde se získává úplnost existence. Допустим, вот вы находитесь в состоянии духа. Dejme tomu, že se nacházíte ve stavu ducha. Для вас нет никаких пространственных ограничений. Nemáte žádné prostorové omezení. Вы можете быть где угодно, наблюдать какие угодно процессы. Můžete být kdekoliv a pozorovat jakékoliv procesy. Но вот взять в руки вот так вот чашечку, Ale vzít takhle do ruky поднести ее к губам, hrnek a přinést k ústům, отпить водички, napít se vodičky, вы в состоянии духа не способны. ve stavu ducha toho schopni Вы nejste. можете только это наблюдать. Můžete to pouze pozorovat, Хотя вы можете и влиять i на když человека. můžete ovlivňovat. Я, например, уже неоднократно ловил себя на таких состояниях, когда то, что я подумал, Skutečně již nejednou jsem se nacházel v takových stavech, že to, o čem jsem zapřemýšlel, начинает совершенно реально проявляться в жизни se začíná skutečně reálně v životě projevovat определенными событиями. v podobě určitých událostí. То есть то, что человек, если человек развивает себя, вот мы говорили, вот нейроны мозга, да, от и до. Mluvili jsme o těch neuronech mozkových, jestliže se od do a jestliže se člověk vyvíjí. Удалось, например, определенное число дополнительных процентов нейронов ввести в активное состояние. Podařilo se určité množství, doplňující množství, těch neuronů uvést do aktivního stavu. Чтобы они участвовали в процессах осознавания мира, Aby se účastnili poznávání světa, осмысления мира, chápání světa влияния на мир, a vlivu na svět, то наступает такая фаза, nastupuje taková fáze, когда ваш ментальный импульс управления kdy váš mentální impuls řízení может влиять на любой атом, může ovlivňovat jakýkoliv atom, на любую молекулу, jakoukoliv molekulu, на любую клетку организма. na jakoukoliv buňku organismu. И через это влияние все менять. A prostřednictvím toho vlivu se všechno mění. Другое дело, что здесь надо быть очень ответственным, потому что Jiná věc je, že tady musíme být velmi odpovědní. надо понимать, Je třeba Что- chápat, если ты на что-то влияешь и что-то делаешь, то это должно быть позитивно. že jestliže člověk na něco myslí a něco dělá, musí to být pozitivní. Потому что если вы сделаете что-то негативное, Protože jestliže uděláte něco negativního, то очень много людей вокруг вас начнут думать о вас уже плохо. to velmi mnoho lidí kolem vás začne na vás myslet špatně. С тем же результатом. Se stejným výsledkem. Вам будет плохо. Vám bude špatně. Да, пожалуйста. Jestli takové se stalo, takže v Atlantidě. V Atlantidě. Atlantis. Дело в том, что да, такие знания изначально у людей, которые заселяли Takové из znalosti разных галактик, zpočátku byly u lidí, kteří Planetu osídlovali planetu Zemi z různých galaxií. то есть они согласились участвовать в этом эксперименте, To znamená, že souhlasili, že budou účastní toho experimentu. что можно в условиях материальности достичь образа и подобия. Že je možné v obrazu materiálním, v materiálnosti dosáhnout obrazu a podoby Boží. Они имели эти знания изначально, они сами были как боги уже.
A oni od prvopočátku ty vědomosti měli, byli sami již jako bohové. Но Земля проходила определенный темный, как бы такой темное пространство, Ale země procházela jakýmsi temným prostorem, где очень сильно влияние вот так называемых темных и серых. a byl tam velice silný vliv takzvaných tmavých nebo temných a šedivých. В это время произошло стирание очень многих знаний. A v té době došlo k smazání velmi mnoha znalostí v lidech. И даже были проведены генетические такие изменения. Byly prováděny i genetické změny, которые очень сильно повлияли на ДНК человека. Které velmi silně ovlivnily DNA člověka. Мы сейчас вышли из этого темного пространства. My jsme nyní vyšli z toho temného prostoru. Мы вошли в рукав Персея. Dostali jsme se do větve Persea. Světonostná oblast. Je to velmi světonosná oblast. Если вспомните миф о Персее. Světlonosná oblast, opravuji. Jestli znáte mýtus o Perseovi. To on отрубил голову медузе Горгоне, да? Что? Змеиную голову. Že usekl medúze hlavu. Meduza z hady na hlavě. Все эти мифы это не просто сказки, которые кто-то сочинил и кому-то пересказал. Nejsou žádné pohádky, že někdo něco jako vymyslel a potom to někomu převyprávěl. Это историко-аллегорический образ передачи знаний. Je to alegorický způsob předávání znalostí. Космических знаний в данном. Kosmických znalostí. То есть это все дается для того, чтобы человек прошел определенный путь развития. A je to vše dáno proto, aby člověk prošel určitou cestou vývoje. Вот так надо относиться к легендам, сказкам. Tak je třeba, takový vztah je třeba mít k legendám, pohádkám. Jsou v nich zašifrovány gigantické znalosti. Если вы найдете в себе ключ к этим знаниям, jestli v sobě najdete klíč k těmto znalostem, то вы очень быстро изменитесь. Velmi rychle se změníte. И будете все меньше людьми. A budete stále méně lidmi. И все больше богами. A stále více bohy. То есть будете возвращать себе свое былое могущество. Оно у вас было. A budete se tedy vracet do své velikosti, která ve vás byla. Еще один вопрос, касающийся воскресения. Если кто-то в этом мире уже воскрешен. Лично я встречался со многими такими людьми. Já jsem se osobně setkával s mnoha takovými lidmi. Мне даже передавали матери фотографии своих детей, которых они сумели по технологиям Григория Петровича Горбового воскресить. Dokonce mi dávali matky takových dětí fotografie svých dětí, které dokázali podle technologií Grigorie Petroviče Grabového vzkřísit. Например, в Украине, Například na Ukrajině, v Kyjevě, мне передали целую папку документов. Mě dali celou složku dokladů, dokumentů. Там есть группа человек 20. Je tam skupina 20 lidí. Это все ясновидящие, которые обучались вот нашим технологиям, в том числе древо жизни. Jsou to všechno jasnovidní lidé, kteří se učili v tom systému, v té metodice Strom života. Которые начали воскрешать своих близких. Kteří začali vzkříšovat své blízké. Rukovodит ими 9-letняя девочка. A řídila je, vedla je 9letá dívenka. С очень mощным ясновидением. S velice mocným, silnou jasnovidností. Тогда было 9, сейчас, наверное, уже 14 лет. Myslím, že teď už bude asi mít 14 let. Они мне передали эту папку, чтобы я знал об этих фактах. Předali mě tu složku dokumentu, abych ty fakta znal. Но просили не публиковать. Ale prosili mě, nebo žádali mě, abych to nepublikoval. Потому что в коллективном сознании этот еще как бы момент воскрешения очень еще, к сожалению, неправильно как бы
Понятно. Утвержден, что Znamená to, že v kolektivním vědomí, ten důvod byl, že v kolektivním vědomí tento fakt ještě není výrazně nějak utvrzen. они купили в складчину, сложились, купили там дом на окраине Киева. Na okraji Kyjeva složili se a koupili na okraji Kyjeva dům. И один раз в году все вот эти воскрешенные, они в разных странах сейчас живут. Všichni ti vzkříšení žijí nyní v různých zemích a jednou za rok se tito vzkříšení Они туда приезжают, общаются со своими родственниками. přijíždějí tam a stykají se se svými příbuznými. То есть вот этот процесс совершенно реально идет. To znamená, že tento proces naprosto reálně probíhá. У меня был лично, уже личный случай, когда Já jsem měl osobní případ, я находился на работе, když в jsem byl офисе v в своем, práci ve své kanceláři вел прием, a měl jsem tam člověka na konzultaci. тоже человек 30 была аудитория. Aha, takže bylo tam asi 30 lidí, kdy Arkadij Naumovič И vedl. вдруг туда прорывается молодая девушка, Najednou tam prorazí mladá žena, потому что ее пытается секретарь остановить, но она tam sekretář se ji pokoušel zastavit. говорит: Аркадий Наумович, вы мне немедленно нужны, немедленно, вопрос не терпящий отлагательств. Я говорю: A ну что? Arkadij Naumovič okamžitě potřebuje to otázka, která je neodkladná. Но все-таки вышел к ней. Tak jsem přece jen k ní vyšel. Она говорит: Аркадий Наумович, я воскрешала своего любимого и воскресила его. A ona říká, já jsem svého milovaného vzkřísila. Вон он сидит, она в Tamhle окошко показывает, там лавочка, вот он сидит на лавочке. On tam sedí na lavičce, ukazuje mě z okna. Он мне говорит, что уезжает в Латинскую Америку, потому что ему дали такое задание и туда ехать. A on mě říká, že jede do Latinské Ameriky, protože dostal takový úkol, aby tam jel. Я его не для Латинской Америки воскрешала. Ale já jsem ho přece nevzkřísila kvůli Latinské Americe. Я его воскрешала для самого себя. Já jsem si ho vzkřísila Идите, скажите ему, pro nějho samého. A tak чтобы он не смел никуда уезжать. a jděte za ním a řekněte mu, že nesmí nikam ujet. Ну, я ей объяснил, я говорю: понимаешь, у них действительно задание, они приходят сюда с заданием распространять эти новые знания. Já jsem mi vysvětlil, že on skutečně má úkol, oni sem přicházejí s tím úkolem, aby rozšiřovali tyto znalosti. В том числе о наступающем бессмертии человека. A včetně toho, že nastupuje nesmrtelnost člověka. Поэтому он должен ехать туда. Proto tam musí jet. Ну, в общем, с большими слезами, S velkými slzami с большими возражениями, a s velkými námitkami. но удалось ее утихомирить. A se mě podařilo sklidnit. Так что это, вот видите, это вполне реальные вещи. У меня сейчас очень большой архив по этому поводу создан. Tak vidíte, že to je skutečně reálná věc. Mám na toto téma rozsáhlý archiv. У меня есть видеосвидетельства людей, которые рассказывают о том, как они воскрешали, как они достигли Mám také результата. svědectví v podobě videí od těch lidí, kteří vzkříšovali. И мы ждем только момента, когда это можно будет публиковать. Čekáme pouze na ten okamžik, kdy to budeme moci publikovat. Пожалуйста, это не шутка, это вопрос серьезный. Если меня воскресят, если я буду в таком возрасте, как теперь, или как это будет? Когда я занимался воскрешением мамы, Když jsem se zabýval vzkříšením matky, она 3 раза меняла тот возраст, в котором она хотела бы вернуться в физический мир. 3 раза. 3krát měnila ten věk, v němž se chtěla vrátit do fyzického světa. И каждый раз все моложе и моложе. A pokaždé byla mladší a mladší. Сначала она как бы была готова и чуть ли не в таком же возрасте вернуться. Ну, так, лет 20 скинула. Zpočátku byla ochotna vrátit se v tom stejném věku, ale potom si odebrala 20 let. А потом дошли чуть ли не до 18. A potom došla divné k 17.
Я хочу обратить ваше внимание даже еще вот на что. Chci vás upozornit ještě na něco. Ну, поскольку я человек достаточно публичный, и меня часто снимают, Protože jsem poměrně známý člověk, často mě filmují. если вы, например, возьмете записи лет 20 назад мои, Když si například podíváte na záznam mne jako osoby před 20 lety, когда мне было lет 50, да, kdy mě bylo asi 50, то я тогда выглядел старше, чем сейчас. vypadal jsem tehdy starší než nyní. То есть можно молодеть и не умирая. To znamená, že je možné mládnout a taky neumírat. Как только вы восстановили хотя бы одну клетку своего организма, регенерировали. Když regenerujete, obnovíte alespoň jedinou buňku svého organismu. Допустим, у вас орган отрезали, вы стали его восстанавливать, появились новые клетки организма. Dejme tomu, že vám odřízli chirurgové orgán a vy jste ho začali obnovovat. А там на конце каждой хромосомки есть так называемые теломерные окончания. Na konci každého chromozomu jsou takzvané telomerové zakončení. И они в течение жизни почти полностью уничтожаются. A oni v průběhu života se téměř úplně zlikvidují, zničí. У ваших клеток не остается ресурса деления, именно они отвечают за деление клетки, то есть за ее обновление. Vašim buňkám nezbudou žádné zdroje pro obnovu, protože právě telomery za to odpovídají. И ваш организм только может стареть после этого. A váš organismus potom může jenom stárnout. Лет 20, 30 и все. 20, 30 a Редко hotovo. больше. A u někoho déle. А новая клетка приходит с новым набором теломерных окончаний. Ale nová buňka přichází s novým souborem telomerových zakončení. Там 50 делений. Je tam 50 možností dělení. И вот эта новая программа A tento nový program начинает переходить на все соседние клетки в организме. začíná přecházet na všechny sousední buňky. Таким образом запускается механизм омоложения. A tímto způsobem se startuje nebo započíná mechanismus omlazení. С этого времени вы молодеете сначала медленно, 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 потом все быстрее, быстрее, быстрее. V počátku tedy začnete mládnout pomalu a potom rychleji a rychleji. Самый оптимальный режим омоложения – это за 3 года помолодеть на 1 год. Nejvhodnější režim omlazování za 3 roky omládnout o 1 rok. Я поставил себе режим омоложения на средние годы, между 30 и 40. Já jsem si stanovil, že se omladím na takzvané střední roky, to znamená mezi 30 a 40. Видите, сколько десятков лет мне еще придется трудиться, чтобы достичь этого возраста. Tak si spočítejte, kolik let ještě musím makat, abych toho dosáhl. Но я как-то не очень расстроен. Ale mě to nějak nevyvádí z míry. Мне нравится этот режим. Mně se ten režim líbí.